Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Ми помічаємо, що наші емоційні стани викликають відповідь у тілі. Будучи сумними, ми опускаємо плечі та руки, і навіть лише з постави бачимо, коли людина не в гуморі. Радість підносить нас до гори. Ми танцюємо, стрибаємо. Наші рухи пластичні, а хода легка і повітряна. Тривога додає коротких інтенсивних рухів, агресивний стан м'язових спазмів. Знову ж таки, це все про те саме про єдину систему розум, душу та тіло. Змінюємо одну складову, отримуємо інший результат в цілому. Навіть тільки дивлячись на танець, ми зчитуємо весь спектр емоцій, що артисти танцю у нього вкладають. За одним психологічним дослідженням найпростіше передати в танці сум, потім радість чи гнів. Танець налічує стільки ж років, як і історія людства. А дивлячись на ритуальні рухи птахів та тварин, бачимо, що танець є аби не між видовим і найпершим засобом комунікації. Найдавніші танці служили елементами комунікації, способом передати емоції партнеру, наприклад, у любовній грі чи під час протистояння з ворогом залякати супротивника. Але одночасно, танець є потужним способом отримати власний певний стан. Еротичний танець збучує не тільки глядача, а агресивний надає рішучості і внутрішньої сили, звідси імітація тваринних рухів, запозичення образів хижаків: вовка на півночі, лева у африканських народів та дракона чи тигра у Азії. Сьогодні говоримо про танець, його вплив на нас, загальний і локальний. І врешті, чому танцювати так приємно? Мені так здається, що коли ми дивимося на якусь тварину, нехай це буде кішечка чи нехай це буде не знаю коник, Будь-яка тварина, вона вже від свого народження, вона вже пластична, вона така граційна. Я не бачила якихось таких скутих кішок за своє життя. Чи може таке бути, що людина вона зі свого життєвого досвіду набуває ці блоки? І якраз танцювальні практики це те, що допоможе нам стати десь ближче до себе справжнього. А, ну, інтересна мисль, що цьому є, звісно. Хореограф, якщо він професіональний хореограф, якщо він. хочет посвятить этому жизнь, а не заниматься этим временно и хочет достичь каких-то успехов, должен знать не только науку хореографию как таковую, все о хореографии в принципе, но и анатомию, и психологию, и детскую анатомию, и так называемую психоанатомию, то есть совмещение психологии и анатомии. Особенно это касается детей и вот этих блоков, о которых вы говорите в том числе. То есть танец – это движение, а вернее что набор движений, набор движений, которые э, выражают смысл, идею постановки, задуманную хореографом. А поскольку движение это язык своего рода, язык жестов, на котором вот эти маленькие дети, которые приходят к нам заниматься, собственно и общаются с хореографом, потому что детей сейчас приводят в возрасте двух с половиной лет, а иногда и раньше как мы смеемся, скоро будут приносить в пеленках. Разговаривая на этом языке с хореографом, они нам рассказывают о себе столько, что даже не подозревают об этом, потому что они, в принципе, начинают танцевать раньше, чем говорить. Можем сказать, еще что когда дитину мы отдаем до танцу у раннем веке, это, возможно, не является запорукой розвитку, развития, но это точно. Танец нужно выбирать под ребенка и стиль под ребенка. То есть сначала нужно внимательно понаблюдать или хотя бы родителю задаться вопросом, что он хочет получить на выходе. Возвращаясь к той же психоанатомии, мы, например, знаем, что существуют различные стили танцев, соответственно, развивающие различные черты характера. Или подчеркивающие да, различные черты характера. Поэтому, допустим, если ко мне приходит ребенок, и у него явно зажата правая сторона тела, имеется в виду, что у нас родители ведь не обращают внимания на то, за какую руку они водят ребенка в детский сад например. То есть зачастую за правую руку держит его, и таким образом у него правая сторона закрепощается, а левая рука разболтана. В психоанатомии это центр движения мысли, а правая – центр движения к цели на чисто физиологическом уровне. Таким образом, центр движения к цели на физиологическом уровне родитель блокирует, и остается у данного ребенка движение мысли только. То есть он будет думать, он будет мечтать, он будет, но физически он ничего не будет предпринимать для достижения этих целей. Таким образом, подбирая танец своему ребенку или отдавая его на танцы, нужно понимать, куда вы его отдаете. Взрослые, когда приходят к нам танцевать, они интуитивно, что удивительно, совершенно интуитивно подбирают себе тот стиль танца, который необходим для решения их психологических проблем на данном этапе жизни. Я уже это заметила. Вот за 30 лет, как я работаю, это удивительный факт, но он есть. То есть кто-то приходит на восточный танец, кто-то приходит на фламенко, кто-то приходит на вог, допустим, и они сами не могут объяснить почему. Вот нравится, а что нравится, не могут ответить на вопрос. Зато я уже могу, наблюдая за ними, я могу, что вот, например, такой специфический танец, как вог, где задействованы предплечья в основном, кисти рук, выбирают женщины, которые, ну, девушки молодые или женщины уже достаточно взрослые, у которых проблемы в личной жизни. На данный момент это либо очень хочется замуж, но не получается пока, либо проблемы в личной жизни с мужем, ну, что-то происходит не так, либо, в принципе, проблемы взаимоотношения с противоположным полом в целом. Так как у нас кисти ⁇ это центр коммуникации. И, соответственно, если кисти развиваются путем танцевок очень сильно, они становятся пластичные, гибкие то и психология женщины по отношению к мужскому полу становится пластичной, гибкой, верткой. Я в домашнюю вправо на тему розвитку цієї зоны Вращение, вращение мимо тела в максимально быстром темпе и вращение кистей возле ушей. Неважно. Важно темп и вращение кистей на уровне ушей параллельно голове. Нет, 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 не это, а вот параллельно голове. Да, это достаточно сложно, утомляется вот здесь вот кисть, и это хорошо, и пусть она утомляется, да. Другие люди выбирают такой танец, как фламенко, например. Танец, где в основном задействованы ноги и стопы. У нас в психоанатомии центр протеста, Ноги центр движения вперед, поэтому сюда приходят женщины, которые э, внутри, внутри бушуют какими-то страстями, у них все, ну, знаете, как подавляет человек в себе очень долго в силу ряда причин любых, подавляет в себе эмоции и не, и не, и да. не может реализовать ничего. Вот они приходят на фламенко, потому что у фламенко танцуется в в психологии известно метр пространства Личностная зона. Да? И вот фламенко танцуется в зоне личностного пространства. Танцуешь и выдаешь все эмоции, которые а, в тебе накопились. А, и таким образом ты раскрываешься перед а, собой, перед обществом, ты выплескиваешь все, что у тебя накопилось, хотя ты находишься в комфортном для себя пространстве. В 6 она не играется в ляльки и, в целом, чесно честно говоря. Лучше ее отдать на танец чи на боевые искусства, чтобы сгоняла злость. Антонина. На боевые искусства точно нет, потому что это странная позиция родителей. Я уже с ней очень часто сталкивалась. Как то агрессия или еще хуже, сейчас очень много гиперактивных детей вот пытаются бороться с этой гиперактивностью, отдавая на футбол, на такие же гиперактивные виды спорта или танцев. Это неправильно. Лучший в этом направлении танец электрик-буги. Плавные движения тела в пространстве. было несколько гиперактивных детей, они достигают очень хороших результатов именно в этом направлении танцевальном, и оно помогает им по жизни, оно их успокаивает. Можно отдать ребенка на хип-хоп. Почему? В хип-хопе положение кисти, зажатый кулак, левый кулак – это центр агрессии, правый кулак, ну, психоанатомия, да, это центр активности. Соответственно, сжимая в кулаки руки, человек учиться подавляти в себе це. якщо продовжити цю тему, чи індивідуальні такі співвідношення психоемоційних станів і психоанатомічних категорій, і конкретно фізіологічних рухів, чи ми можемо накидати такий ну якісь списочок співвідношень? Конкретное движение обозначает конкретную психологическую эмоцию человека, ну, то есть рефрен. Не просто неопределенные движения тела, которые... тело же постоянно движущийся объект, он вообще не может находиться в состоянии абсолютного покоя. Такой танец, как ирландские танцы, какие ноги, какие они па невероятные делают. Но обратите внимание на их руки, они же полностью прижаты к телу, блокируется полностью, как мы с вами говорили, и движение мысли и движение к действию, и все остальное. Эти люди живут в своем мире. И сколько я с ними сталкивалась, с людьми, с детьми, которые занимаются этим танцем, они действительно, ну, как не от мира сего, они где-то находятся в сказке. сказати, що не кожна людина в взагалі з, зі свого складу характеру, чи темпераменту, чи здатності до довіри піде до психолога, тобто не кожен може трусити якісь шокуючі подробиці свого життя ще перед кимсь. І якраз танцювальні практики це змога для тої людини, яка не готова шукати причини, так одразу перейти до е, праці з симптомами і відразу перейти до терапії, можемо так сказати. самый оздоровительный танец э, два это восточный танец однозначно э, в полном понимании этого слова не то что многие себе представляют что это вот открыл живот и э, там пара одинаковых движений как всем кажется и так далее то есть восточный танец на самом деле очень в широком понимании этого слова. Это и турецкий танец, и ливанский, и фольклорный, и классический, и иранский. И это очень большое разнообразие, и он однозначно оказывает лечебный эффект как оздоровительный на тело, как физиологически чисто, так и эмоционально. что работает в восточном танце, это что? Грудь, талия, бедра, живот. Соответственно, грудь у нас, все эмоции, которые, весь груз ответственности, который лежит на нашей женщине, как вы понимаете, за всю свою жизнь, все невысказанное. Да, и когда приходит женщина, и она не может сделать никакого движения грудью, вот он у нее просто зажата, она может двигать руками, она может… но она не может сдвинуть ни вперед, ни в сторону, ни сделать круг грудью зажата. Вот это блок, этот физиологический, психологический блок снимается. Как только у нее развивается движение грудной клеткой, проблема просто исчезает на глазах. Или если мы говорим о талии, вообще интереснейший вопрос по отношению к женщинам если женщина, ну знаете, такой, как он называется, спасательный круг, ну все его называют по-разному, на талии, неприятная такая штука. Если женщина запускает себя до этого состояния, когда именно на талии образуются лишние жировые отложения, и талия перестает быть талией как таковой, это говорит о том, что женщина подсознательно или осознанно, в разные ситуации бывает, отказывается от общение с мужчинами. Живот вообще потрясающая тоже вещь. Через живот ведь проходят все эмоции. Смех, плач, реагирует же живот у нас, правильно? И если живот обрастает жиром, становится совершенно неподвижный, мышцы теряют тонус, мы не можем управлять животом, вот так скажем, да? как в восточном танце. Можно делать и тряски животом, и волны животом, и живот делает все, что угодно. А в психоанатомии живот – это ну, центр жизни, это понятно, который дает жизнь, но и центр мотивации. Как только женщина обрастает жиром, или мужчина, кстати, это не имеет значения, обрастает жиром в области живота, он теряет мотивацию ко всему, к жизни, к любви, к профессии. Ничего уже не хочется. Я все время очень знаю много людей, мне кажется, в нашей стране и в нашем месте, которые могут делать животом. Уже я не знаю. Ну, кто ходит на восточный танец, постепенно таки начинает это мочь. Хотя сами они, когда приходят, не верят. Вы сказали один, и еще другой максимально терапевтичный танец. Кризисные периоды женщины эмоционально и мужчины фламенко ну, незаменим совершенно. Совершенно. Он не дает загонять проблему вглубь себя. А это самое страшное, я считаю, в кризисной ситуации, когда проблема загоняется вглубь. Ее нельзя выплеснуть наружу, от этого потом даже и болезни, я считаю, развивается очень много, чисто физиологических болезней. И танго. Танец танго снимает депрессию. Говорю вам это со стопроцентной ответственностью. потому что когда мы учим со взрослыми уже людьми, даже это может быть не в чистом виде танго, это не обязательно, я хожу на бальные танцы, я учу стиль танго, нет. Это может быть шоу, например, восточный танец, есть такое направление, арабская танго сейчас. Арабская танго, если мы начинаем учить женщины, мне сами подходят и говорят: слушайте, я была в депрессии, я ожила. Я после этого урока ухожу окрыленная. Я жду, не дождусь сама музыка танго, сами движения танго абсолютно целебны в этом направлении, сто процентов. Не говоря уже о таких. И, да, исцеляющих танцах, как мандала. Только вся в танцях вчитися не хоче. Як повернути її до шкільних уроків, бо у школе была була відмінницею. А зараз так скутылась Виктор Євгенія. Просто стимулировать другими средствами, но никак не путем наказания и не хождения на танцах. Танцы не противовес учебе. Наоборот, ребенок, который умеет распределять свое время, умеет четко разграничивать а обычно это так, когда человек знает, что ему нужно идти на танцы, вот здесь нужно сделать быстро уроки, вот здесь это у него четко расписанный день. Это всегда шло только на пользу. И если вы уберете танцы, ничего не поменяется. Она от этого учиться лучше не станет. Чиї и показания до танцю, якщо я маю астму? Валентина Игорівна. 38 років. Нету. И хорошие серьезные врачи. Которые не перестраховщики, как сейчас большинство врачей, которые говорят, что ничем не занимайтесь, никуда не ходите, ляжьте, лежите, а лучше замотайтесь и сразу ползите на кладбище потихо. До речи, эти страхи бабуси, это извечай, что дитина танцует, забагато танцует, может, это какие-то какие-то там аденоиды, или еще что-то, какие противопоказания взаимодействуют? У разного танца разные, но в частности, астма не является противопоказанием ни к какому танцу. Если за этой астмой следят, ну, грубо говоря, она купируется, они постоянно уделяется внимание этому, то никаких противопоказаний этому нет. У меня есть мальчики, которые брейком занимаются с астмой. И отлично занимаются.

Танец, наоборот, способен укреплять мышцы спины, удерживать позвоночник в стабильном состоянии. Ну и дальше масса. Единственное противопоказание да, это сердечное. Сердечно-сосудистые какие-то серьезные проблемы. Все домашних вправ. Все упражнения на живот, талию. На грудь, да, пожалуйста, кладете руки на стол дома, на подоконник, очень хорошо, чтобы вы зафиксировались в верхней части своего тела и сдвигаете не отрывая ягодиц от стульчика или от табуретки, на чем вы сидите в данный момент, сдвигаете плечи, не опуская их вниз, сдвигаете их вправо, влево, постепенно наращивая амплитуду. Постепенно наращивая амплитуду. То же самое вперед-внутрь, вперед-внутрь, потом по кругу это все делаете, и потом по вертикальному кругу это уже решает массу проблем. В том числе, кстати, и лечит проблемы с позвоночником. Я думаю. Да. У меня есть уже три женщины в моем арсенале, у которых сходят соли после первого года занятий восточными танцами. Любые втягивания живота, напряжение пресса. То есть вот если вы себе представляете, что вы вдохнули и выдохнули, Попробуйте сделать такой же вдох животом. Нет, вот так, как бы затянуть, да, так затянуть живот в себя, а потом его полностью высвободить. Причем сколько это возможно, да, прилип к спине, а потом упал и желательно на пол, вообще вниз. То есть не вперед, а вниз. Да, вот эти движения животом они э, оживляют внутренние женские органы помогают их работе. И восточный танец – единственный танец в мире, в мире, который задействует внутренние мышцы живота. Человековей закуртило танцювати сальсу в его 40 років. Я, кажуть, біс в ребро. Я боюсь втратити чоловіка. Марина. Надо идти с ним танцевать. Почему она его боится? <laughs> Может, да. Потому что женщины, которые ходят на сальсу, весьма сексуальные. Да. Да. швидко, а лучше ще впереди него, щоб он уже за гнався, а гнався, она за ним. Інколи ми настільки занурюємось у надсучасні терапевтичні методи та химерні засоби зцілення, що не бачимо того, що просто на поверхні. Наприклад, танець до того ж, як приємно танцюємо, бо життя ще простіше.